Когда я разбираю посудомойку, мне приходится вытирать посуду, потому что достаю ее не просто влажной, а прямо мокрой, с нее стекает вода, и я не знаю, норма это или нет. Правило номер 1. Посуду и столовые приборы ставьте под наклоном. Такое положение упрощает мытье приборов и, соответственно, вода сама стекает. Второе правило. Если в вашей посудомоечной машине не предусмотрено автооткрывание после завершения цикла мойки, приоткройте дверцу спустя несколько минут после завершения программы. Таким образом выйдет вся избыточная влажность.